Это молодец, я умный человек, приятно с вами общаться. Да, только одна проблема, меня в ну русский не взяли. Ну давай. Да побачили. Давай русский. Да побольше. Да. Алло, да. алло. Вітаю, вітаю. Що там будеш? Я дуже. Що, я... Цікавого, зараз будеш запитати. Хочу тебе похвалити. Ти молодець. Ну, Не потрібно. Чому? Не потрібно. Ну ти ж молодець. А. Та я знаю, що я молодець. Молодець, і я ж тебе підхвалюю. Ст... Ну, давай тоби... став, а ні, так додуху. Я з тобою на одній хвилі, ти прям ну, реально молодець. Мало хто із федерастів вміє спілкуватись українською мовою. Я знаю, що я а ти, я а ти я вчиш молодий. українську я мову. Ті ці... Стар... мерзатої мови взагалі не важко Стараєшся, стараєшся. Запитання маєш якісь? Так, маю запитання. Я такий. Як ти вважаєш, Чехи вони слов'яни чи ні? Звичайно. Слов'яни? А поляки? Також. Також слов'яни. А болгари? Ой, ну ти будеш всі зараз славянські національності переляковувати. Ну, це взагалі не цікаво. Не цікаво. А українці? Це примітивне. А Это уже примитивно. А украинцы так, ну, також, також украинцы, славяне, еще далее. Белорусы, славяне, сербы, славяне. Mm. А чему у вас такая нелюбовь? А чему, ты, а чему а а ты про Белоруссию и про Сербию не, не запитал? Ну, дальше ты же не перебиваешь. Они також славяне. Славян. А чему у вас такая нелюбовь до славян? Что за славян? Ну чому? А, а чому чому федерасти не люблять слов'ян? Така не любов у вас до славян. Я не знаю, про кого ти маєш славян. Ну, а, а... федерасти. Чому Чому ти так взагалі? Ну, А що ні? Чому ти так вважаєш, що ми не любимо слов'ян? Ну, не любите ви слов'ян. Ви негативно до них ставитесь. Ну, а чому ти так А чому, а по чому ти всьому, так врішили? По всьому це видно. Ну, наприклад. Чех... Чехію призначили недружньою державою. Разом зі Сполучені ну, Штати. Які ще, кра... ще слов'янські країни ми призначили ну, державні. я хотів, хотів запитати, а у ну? вас з... з поляками все рівно? Ну, звичайно, ні. Ні. Чому? Які... які причини? Що не так з поляками? Так звідки, так звідки, я знаю. Ну, щось комусь не подобається. Так, а у нас же що? У нас е, таких дружніх відносин. Зараз е, світ такий він. Тільки все нічого лічного, тільки бізнес. Тільки гроші. Гроші, гроші. Ось, наприклад, е, так звичайно, звичайно, що? Ну. Ага. Так є, так є. Така, такий світ. От зараз, наприклад, знаєте, що, наприклад, сьогодні сьогоднічині дозволили добудовувати Північний Потік-2. Угу, Знаю. Чоли? Так. Так. Ось. Мої прогнози виправдуються, а... бо я казав два роки тому, що його добудують, а мені не вірили. Ну, я помилився на, на рік чи на два. Тому що О, я казав, що його добудують у 19-му році. Та ніхто не вірив, казали так. Так а хто вам не вірив? Ну, федерасти навіть не вірили. Деякі федерасти навіть не вірили, що добудується потік. А я кажу, я його... а хто, я хто його... наприклад, я його, Ну то ж є, що пам'ятаю всіх добудують. Добудують, добудують. але добудують. Таке питання, це, чи, це, чи, чи це, піде по ньому газ. Що, а от строго... що, то, що добудують. Пам'ятаєш цей південний, а, південний ми... потік, Пам'ятаєш через но, Болгарію. Но, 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 нова, нова, нова тема, нова тема. Його ж добудують, до... але газ не піде. Це теж веднаві. Мі... Одинчик. Мото... Трой... Здоровий земчик. Ты как это, знаешь, как это? ключик на кучу. Что такое, На знаете, червячка? Хам, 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 Кам, плюшевый. Хам, червячка, хам. открой. Это там тебе червячка. Привет, русский. Привет, хо-хо, наконец. Смотрю, по-русски говорят, что? Молодец. Молодые да, это... русские, это да, молодец, у тебя есть большие перспективы, надеюсь. А то и детей уже не будут перспективы, потому что они русский язык знать не будут. Я вот тоже хотел, пока перспектива была, ну русским стать. Вот, а меня не взяли, прикинь, негодяи, негодяйские негодяи. Куда? Ну в русские, в русские. Три, три раза писал заявление, меня в русские не взяли. Да? У меня глаза, глаза мои, мои глаза им не понравились. Вот, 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 ты, вот ты глаза прячешь, да? Вот, ты, вот у тебя какие глаза? Можешь показать? У тебя русские глаза или не русские? Голубые. У тебя да, точно. Вот, у тебя русские голубые глаза? Голубые глаза? У тебя русские глаза или не русские? Артушь. Русские? Русские. Чем докажешь? Голубые православные, да. Чем докажешь, что у тебя глаза. Крестик у меня уже православный. И крестик у тебя православный? О, да, блин. У меня. Нет. А перед кем, перед кем доказывать? У меня Перед меня У меня охота. У меня собачья Хорошо. Знаешь, что такое дербент? Что такое? Я, я дербент. Знаешь, что дербент? Дербент. ребята, дербентский. Дер Знаешь, что дербентская крепость? Знаю. Это Дагестан, дербент. Да. Что -то, ты что? Дагестан, Дербент? Дагестан? А, ты же А, что нет? Ну, пускай будет Дербент. А где это Дербент? Дербент, оно... ты что? Чечня, Чечня, это Чечня, Чечня. Дербент это Чечня? Чечня Ну, ребята прислали, они сослуживали. <сих> угу. Вот так, вот так. Слушай, русский, так, Ты так Пограничный, но... Ты чего? Ты пограничник? Но... алло, русский. Ты, ты, себя а хорошо это, чувствуешь? Пограничник. Ты пограничник? А что, пограничник не русский, что ли? Нет, ты можешь русский, ты, русский. ты, глаза понятно. прячешь. Тебя... Самый страшный, самый страшный ты прапор, страшный прапорщик. А, ты прапорщик. Тогда понятно. Сразу бы сказал, страшный. что ты. Самый страшный. Сразу бы что ты прапорщик. Я бы сразу все понял. Сказал бы, ты, ты сразу представляешься, я прапорщик. Я русский прапорщик. И тогда все понятно, никаких Страшный. вопросов не будет. Знаешь, Алматинское училище выгнали место с первого курса, с Алматинского с Паранича, ну, хоть пара а больше. Офицером не стал. Потом писал страшную прапорщиком? А с прапорщиков давно выгнали? Сам ушел. Давно? На пенсию. Давно ушел? Лет, лет 5-6 назад. О -о -о. 5, не знаю, а че так, а что а так? Что так ушел? Что не понравилось? Зарплата не понравилась? Нормальная зарплата. Да 30 косарей же была зарплата. 30 косарей зарплата. Да больше? Даже У меня пенсия сейчас 30 тысяч. Нахуй. О, даже пада. 30 тысяч пенсия. 30 тысяч 30 тысяч получаю. И подрабатываю в Москве. Еще, блядь, 50. Еще 50 подработал. Ну, вас прожираю, 30 домой привожу. Mm. А куда привозишь? Воронеж. Воронеж? А, ты с Воронежа. Русский город Воронеж. Русский. Он русский, точно? Я с Харькова. Ну, что делать? Так ты с Харькова я или с Воронежа? Харьков, Харьков русский город, Воронеж русский город. Mm. Ты с Харькова. Ты из Харькова, но в Воронеже. Или, или, как тебя понять? А то я... Да, ты а я... с Днепропетровской. Ты. А у а, я понимаю. Mm. Евреи. еврей наверное. <связь> да. Похож а, я на еврей. Не, не похож. Ты у меня из Днепропетровска. Для еврея это ты сильно про. Отец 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 у меня из меня... меня... Днепропетровска. Мать у меня с Воронежа. Сам я родился в Харькове. Живу в Воронеже, работаю в Москве. Uh -huh. Все? Понятно. Что Молодец. Жизнь удалась. Значит, а, ну, ся... а сейчас ты вот, Шо, вот... Деньги, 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 есть, <связать> деньги есть у тебя, ты олигарх. А что, удовольствие, что? И что в удовольствие? Понятно. А, да, но с глазами у тебя беда. На, да? На выпивку хватает. Беда с глазами. Да. беда. К сожалению. Беда. В далеко вижу хорошо, а близко не идешь. А. Не замечаю. А слушай, как тебя с косоглазием взяли? Как да. тебя как тебя с косоглазием взяли? Вот. А, у тебя косоглазие потом проявилось, и ты ушел со службы, потому что косоглазие проявилось. На да, контузия у меня, да. А, тебя у тебя контузия, тебя. В чечне тебя? Раз, да. Где в Чечне контузила тебя? Да. В каком году? Да, в Чечне, да. В каком году? Военная тайна. Военная тайна. Ты не помнишь, когда тебя контузило? Забыл. Да, военная тайна. Так, военная тайна. Да. Ну, прапорщик, что ж я спрашиваю? После я, я Да, Просто. Думаю, с кем я общаюсь? Это же русский прапорщик. А ты пришивай, что ты, а ты, приш... ты, ты плешил меня спрашиваешь, пришивый. Ты под базилик, под базилик. Сними свою шляпу, посмотрим, какой ты. Сам-то откуда такой? Давай, давай плешивый. Сними свою шляпу. Пришивый, ты скажи, да откуда сам-то? Что тебе спрашиваешь? Сними свою шляпу, посмотрим, какой ты кучерявый. Я посмотрю, какой ты кучерявый. Шляпу сниму. Ну так и. Блин, у меня волосы, что, такорявый, нормально. Ну сними, я посмотрю. И глаза твои. Пляшу, я и... нормально, я не хочу быть. И глаза Ты твои. Что девочка, ну, девочка, что ли? Разговор ни о чем. Ладно, прапорщик русский. Видишь? Иди. Ровно. Ровно. Видишь, голубой? страшный. Я делаю страшный прапор. Страшный прапор. Смотри, пришивай, очкарик, кот базилия. Русский. Я тебе запомню. Черно-белый человек. У нас такой был Миша, блогер, такой, Ростовский, знаешь? Давай как он. Какой-то царство какой-то. Ростовский парень. Он тоже в Черном Белом так выходит. Интересно. Ну, там до 18. Мне очень нравится, но там до 18. А мне же 18 нет. Просто я не знаю, как водить эту хуйню до 18. Они сейчас забанили, и меня не пускают к Мишке. Я вот очень хотел посмотреть бы, Мишу сразу Ох, он мадюкается. И вот таких мадюков даже я не знаю. Ну, земля, кстати, тоже донской казал, как и я. Только я спал, а сказал, он сразу Ну, там вот. не лечь, там 600 километров. Для России это... Вот это симбиоз. Мелочь. Для а? вас Украина... Вот, симбиоз. вот это симбиоз. Русский прапорщик да еще и э, кизяк, или как ты сказал? Или, казак или как, правильно? Я, я еще казак. Казах. казах, еще и казах. Или казах, или... Русский казах. прапорщик, еще и казах. Казах. просто. Еще и ряженый, Еще и косоглазый, я, еще и кучерявый. Вот, вот, а вот твои дети, твои дети, они русский язык не будут, они такие умными не будут. Они будут волосатые, это, это, у тебя волосы тумалы. Это молодец, я умный человек. Приятно с ним пообщаться. Да, только одна проблема. Меня в русские ну, не давай. взяли. Ну давай. Да побачили. Давай, русский. Да побачили. Давай, привет, передавай. Привет, передаем. В Бендере. Ты скоро с ним увидишься, да. Да Ну что, выходи, что ты. А что выходить? Допобачене. А ты не знаешь, как далее нажать? Что? Ага, я должен тебя сливать. Не, не Ла Ладно, я тебя сливаю. Я тебя сливаю. Да ты... Ты... Давай. Давай. И дай тебе и место, унитаз. Русский прапорщик. Это же надо. Сразу бы сказал, я русский прапорщик. Все вопросы закрыты.